Да, мероприятие душевное. Никакого энтузиазма. Я надеюсь, что книга вам понравится. Она нелегкая, я знаю это. Особенно «Детский городок». Это самый сложный рассказ из всех книг, потому что про материнство, про сложности материнства, про детей. Его очень тяжело читать в маме. Вот. Но для меня было важно осветить эту тему о сложностях материнства и насилии в семье. Потому что это проблема, которая касается многих семей в Беларуси. И нужно иногда забрать гипотезу, чтобы понять, с чем нужно бороться. Я говорю о своих ценностях, о том, что мне важно в жизни. Да? Это говорить о боли, об одиночестве, о нелюбви, о том, с чем сталкиваются люди и насколько мы всегда на пути того, чтобы стать злыми или стать добрыми. Да? С чем мы боремся, о болезненном. Вот. А все остальное, пускай лучше выводы делают люди, которые читают мой текст. Это прозвучит жестоко, но меня вдохновляет. Скорее, даже не вдохновляет. Для меня очень важно писать о человеческих судьбах, а она всегда сопряжена с болью, с переживанием. Я очень надеюсь, что все было хорошо. Я достаточно рефлексивна, я очень всегда переживаю. Мне всегда хочется дать больше, чем я могу. Вот, поэтому я надеюсь, что понравилось людям, которые сюда пришли, они получили удовольствие, они получили какой-то фидбэк. Вот. Мне не хватило, чтобы было «хоба», как я люблю. Вот, потому что, несмотря на драматичность и серьезность моих текстов, я все равно хочу, чтобы люди были максимально расслаблены, дружелюбны, общались. Вот, и не должно быть очень грустно и достаточно пафосно. Не знаю, удалось ли все воплотить как есть, но уж как есть. На работе все переживают, спрашивают, утешают ее. Бедный мальчик, провожает Николаевна каждый раз, и чего-то хочется дать ей по губам, чтобы заткнулась. Знаете, наверное, здесь несколько вариантов. Во-первых, я и до этого, до моей жизни с белорусами, появлялись периодически какие-то музыканты, художники или кто-то еще, которым просто вот нужна была какая-то помощь. И она была маленькая такая, но готова была ее, в принципе, оказывать. С Аней же действительно вещь была такая связана во многом. И да, от того, что правильно Аня сказала, от того, что мы познакомились с ней в чате, девочки всегда побеждают, girls always win. И там, когда разговаривали, я помню это состояние, когда Аня говорит: да я никогда не уеду, мне здесь. И я говорю: слушай, говорили ей девочки из этого чата, там, я знала там пару человек хорошо, Ольгу Карач, Валерию Цепкало, Валерию Ледяеву и Веронику Цепкало, да. И, в общем-то, они говорили: Анечка, ну ты же хоть сможешь книжку тогда написать здесь еще очередную или издать. И я тогда, только тогда, ну я же отсюда, я же не там, да, начала тогда ее читать, ее фейсбучные вещи. Потом так получилось, что я, да, помогла ей выехать, помогла ей с адаптацией здесь первой. Они жили, мы снимали отели для нее, они жили с ребенком. Ну и как-то вот так все закрутилось, а мы стали не часто видеться, но потом оказалось, что у нас общий круг людей, знакомых. Ну, это как обычно бывает, да, то есть, скажем, оказывается, это человек себе несложный. И когда я увидела ее, что она издала книгу, но я и раньше знала, это всегда очень сложно. И в простые времена было оплачивать отсюда туда, доставлять сюда единичный экземпляр. И я просто понимала, что это, ну, достаточно сложно. И я сначала думала, ну, куплю я там 50 книг. Ну, и там всем. Потом понимаю, ну, чего 50, там все, весь тираж там 300, куплю я этих 200, привезу. И, в общем-то, людям, знаете, очень удобно оказывать благотворительность, когда они за эту благотворительность что-то могут получить. И тогда они понимают: окей, книжка 4 евро, а растаможки нету, потому что опять люди, волонтеры доставили сюда, ну, частными маленькими тиражами. И, в общем-то, это не продажа книги, это донесение имени Ани до более широких слоев. Это возможность ей быстро донести до читателей. И самое главное, нам приобщиться людям благотворительности. Потому что мы с Аней придумали этот слоган «Твори добро», чтобы люди вот под этим могли переводить. Кстати, хочу отметить, что очень интересно, что люди, которые
малоимущие, люди, которые сами такие потерпевшие, то есть они редко переводят 4 евро. Люди, правда, обеспеченные, они больше переводят, ну, такую четкую сумму в 4 евро, как она была по себестоимости. Но от этого приятно, потому что вообще у нас так сложилось в Допомоге, что мы такие волонтерские организации, которые помогают сами себе. И когда ты видишь, что люди там тебе переводят 3,86, я имею в виду с недельной зарплаты, там 5,64, то есть они каким-то образом высчитывают то, сколько они могут перевести Допомоги, да, и это очень ценные платежи, потому что из них вот складывается 1000 евро, с которым мы уже, например, можем платить там 30 корзин продуктовых, или там 300, или там 3 месяца оплаты там кому-нибудь, там чего-нибудь. Это такая прелесть, ты платишь за кофе, за ваш кофе заплатил человек впереди стоящий. Вот поэтому это было две вещи. Первое, они на слово донести побыстрее, чтобы оно было доступно. А второе, это чтобы люди поняли эту прелесть благотворительности и ощутили ее. Да, я считаю, что презентация достаточно живая, интересная. Было бы, конечно, надо привести будет вторую, когда люди уже прочитают. И это было бы такая достаточно... Но я считаю, что вопросы были... Думаю, такие, какие бы люди задали сами себе, если бы они себя представили на месте писателя. То есть они гипотетически себя представляли на месте писателя и задавали их.